Мы приехали на пилораму. Такие толстенькие бревнышки лежат. Куча опилок. Набираем опилки для уток. Мягкую постель делать. Мягкую постель. Чтобы было им мягко, тепло и ароматно какать. Набрали мешков опилок. Целая гора опилок. Опилки будем перевозить через брод на тракторе. Так вкусно опилками пахнет. Почти все погрузили. Сейчас поедем. Покататься на тракторе — веселое занятие. Особенно, когда ни разу на тракторе не ездил.
нашей деревне нет. Скоро будем проезжать вброд. Немножко страшновато. Я здесь еще ни разу не каталась. Переехали удачно брод. Уже подъезжаем к нашей деревне. Опилки готовы. Скоро будем переселять уток в зимний утятник. С вами прощаемся на сегодня. До новых встреч, друзья!